привет, это канал Житейские будни. Меня давно не было. Надеюсь, вы догадались, что это за песня. Кто не догадался, сейчас узнает. Вот и все, это была, в принципе, вся песня. Она вся играется так же, полголов, цой. Как вы уже поняли, песня называется «Стук» группы «Кино». И сейчас вы попробуйте угадать следующую песню, которая будет в следующей серии, если так можно сказать. Если вы угадали, пишите в комментариях. Всем пока.